Напередодні, 8 березня, у великій залі засідання Ізюмської міської ради відбулись урочистості, присвячені Міжнародному жіночому дню. Першим привітав жінок і відкрив урочисту подію ізюмський із міський голова Олександр Башков. ізюмчанки, Я душі поздравляю вас з цим прекрасним праздником весни, красоти, любви. Это очень глубоко символично, что первый весенний праздник – это праздник ваш. Потому что он олицетворяется вместе с первой капелью, с жужжанием первой пчелы, с первым лепестком зеленым, ну и, конечно, с первым цветком. нужно только, женщина всегда оставалась оплотом семьи, семейного очага. И можно только удивляться, что в это очень трудное время она испытывает материальные трудности, и, наверное, испытывает много других трудностей, тем не менее, остается той же обожательной, привлекательной, которая заставляет вдохновляет мужчин, и заставляет их еще раз обернуться, чтобы посмотреть на объект вожделенный или встретившись, потому что она остается исключающим. Всегда было и здесь и так будет. Одно слово или несколько слов, которые говорят мужчины: спасибо вам, спасибо вам за детей. спасибо вам за уют, за тепло, за вдохновение. С праздником вас, дорогие изюмчики! За високі професійні здібності, компетентність, зразкове виконання своїх службових обов'язків, активну громадську позицію та знагоди святкування Міжнародного жіночого дня 8 березня Олександр Андрійович влучив жінкам грамоти та подяки. Представник прекрасної статі тітав і заступник прокурора Ізюмської міжнародної прокуратури Олександр Масельський. Мститель прокурора Ізюмської міжрайонної прокуратури Олександру Івановичу Масельському. Дорогие женщины, разрешите от себя лично и от всего коллектива Низурской Федеральной прокуратуры поздравить вас с вашим праздником, пожелать вам сохранять красоту и привлекательность долгие годы. Желаю вам быть счастливыми, любимыми, чтобы каждый день жизни вам, вас окружали близкие, своей заботой, любовью, жизнь наполнялась только положительными впечатлениями яркими открытиями. Помните, что все мужчины вас очень любят, ценят и просто обожают. Праздник ваш! Увенчав в Захи, цветковый концерт, подготовленный творчими коллективами міста. и Я скажу спасибо случаю за что передо мною появилась ты. Я свое смущение приукрасил шуткой и еще подумал про себя, его, что тебя назвал. больше, чем года, незабудка, незабудка, в сказке я живу, как будто, и не да я не забудь.